В банном комплексе, в котором мы уже показали баню, посмотреть можно будет вот здесь, мы установили 2 камина. И у каждого из них своя задача. Каминная тематика для нас очень интересна, и мы погружаемся в каждый проект, просчитывая все до миллиметра. Сегодня расскажем, какой камин может быть и в чем его особенности. Из истории проекта. Заказчику захотелось живого огня в этом банном комплексе. То есть после банных процедур самое то выйти сюда, в комнату отдыха, получать тепло от камина и созерцать красоту огня. Мы видим с вами камин, выполненный полностью из натурального камня, талькомагнезит. Это камин Туликиви, Финляндия. Это теплоаккумулирующий тип каминов, которые накапливают много тепла и очень долго его отдают. Это возможно только если масса камина большая. Например, в нашем случае камин весит 2,5 тонны. У нас классический камин в проекте, но есть и современные типы каминов, которые можно вписать в любой интерьер дома и даже заниматься некоторой эклектикой. По сути, мы имеем дело с настоящей традиционной печью, которая может отдавать нам тепло до 1,5–2 суток после прогорания дров. Основная фишка таких каминов – инфракрасное тепло, мягкое, лучистое тепло, исходящее от массы всего камина. Никакой конвекции. А это важно для микроклимата дома, то есть комфорта человека внутри. Потому что этот способ обогрева не осушает воздух, не нарушает баланс температуры и влажности. Когда камин работает, он теплый, и это классно, приятно на ощупь. Часто, когда общаемся с заказчиками, мы слышим, что такие камины из натурального камня Туликиви становятся центром притяжения всей семьи. Дети свободно играют в гостиной, не боясь его, как это было бы, допустим, с металлическим камином, где тепло намного интенсивнее. А вторая особенность камина – это духовка, где мы также сжигаем дрова, убираем уголь назад через специальную дверку, и уголь попадает уже в основную камеру сгорания. И мы имеем готовую по температуре духовку для приготовления еды, настоящий, традиционный и вкусный. И действительно вкусный. У нас у самих есть такие печи. Мы нередко готовим в них и от заказчиков получаем отзывы, что еда приобретает особый вкус. Все получают удовольствие от этого процесса. В этом коротком ролике мы хотим затронуть несколько важных вопросов, которые часто интересуют заказчиков при выборе камина. Первый. Какой же камин выбрать? И второй. Сколько стоит камин? Еще есть вопросы, которые интересуют уже подкованных и матерых искателей камина. Может ли камин быть резервным или основным источником тепла в доме? И сколько дров необходимо сжечь в камине и времени для того, чтобы вывести его на рабочий режим? Вкратце мы постараемся ответить, не сильно загружая ролик техническими деталями, но если вам будет интересно и возникнут вопросы, обязательно напишите нам в комментариях, мы ответим на все и сделаем видео по матчасти камина. Сколько стоит камин и какой камин выбрать? Это два взаимосвязанных вопроса. Цены и камины вы можете спокойно смотреть на нашем сайте или на сайтах производителя. В описании мы обязательно укажем и наш, и сайт производителя этого камина. Важно отметить, что стоимость камина – вопрос комплексный, который рассматривается вместе с основанием, подготовкой его, подготовкой стен, облицовкой стен и пола под сам камин, типом дымохода, его монтажом и особенностями подключения к этому дымоходу. Вопрос камина всегда нужно рассматривать в комплексе со всеми мерами его установки. И вы будете иметь объективную оценку проекта. Соответственно, можно всегда принять решение, стоит камин в таком исполнении рассматривать или нужно рассмотреть его в другом исполнении и, возможно, даже дешевле. Оставшийся вопрос: может ли он быть основным источником тепла? Общий ответ – нет. И в целом мы говорим это про любой камин. Современный уклад жизни, ее форма, наши планировки домов не предполагают такой тип обогрева. Камин – это всегда вспомогательный компонент в системе отопления дома
с теплыми полами и радиаторами. И когда такой способ обогрева осуществляется, то заказчик всегда имеет оптимальные расходы на весь обогрев в рамках своего дома, своего случая. Например, вот есть человек, он построил дом современный. Строит он его с учетом грамотного планирования, с площадью до 100 квадратов. То есть он не распылялся на площадь. И классическая компоновка дома будет включать в себя кухню, гостиную, пару спальных комнат, возможно, один санузел или два, котельную, прихожую и коридор. Логично предположить, что печь-камин будет находиться в кухне-гостиной. И вот человек растопил камин, разогнал его по температуре, и тепло будет, соответственно, в этой комнате гостиной. А все остальные комнаты, которые отдельные, отделены перегородками, удалены, будут иметь температуру ниже, 100%. Что уж говорить про санузлы и технические помещения. Или ситуации в домах, которые имеют большую площадь от 150 квадратов и выше, и вообще 2 этажа. Важно, что подобные решения для обогрева всего дома и постоянного проживания не могут применяться. Могут применяться в случае необходимости экстренного или резервного источника тепла в короткий промежуток времени и, соответственно, в определенной площади. И давайте скажем, как могут эти камины применяться. В домах, где есть независимое отопление, газовый котел, электрокотел, твердотопливный котел со всеми прилагающимися конвекторами и радиаторами. И камин, как дополнительный источник тепла в доме, осуществляет свой вклад в обогрев и экономию средств на отопление. Цифры по затратам, конечно же, никто никогда не сможет вам сказать. Все только на основе конкретного дома, его теплопотерь, типа отопления. И расчет этот делает определенный специалист. Эта тема обильна на информацию и должна быть немного в другом ролике. И мы просим вас, если у вас есть вопросы, напишите в комментарии, что вас интересует больше всего, и мы обязательно раскроем тему каминов в контексте ваших вопросов. Тем временем наша каминная зона плавно перетекает в другую функциональную зону, которая посвящена барбекю. И сейчас мы расскажем немного о ней. У заказчика уже был свой гриль Big Green Egg, которому выделено специальное место, пока гриль находится в другом месте. И мы предложили усовершенствовать или сделать более функциональной барбекю-зону, которая смежна с кухонной зоной. Вот такой печью, камином от компании Тулькиви. Камин выполнен из сталь-магнезита и имеет чугунную варочную поверхность. Это решение помогает добавить гибкости в барбекю-зоне и имеет возможность приготовления еды на казане. Этот камин мы называем Хармай Дача. Она легко решает вопросы, как я сказал, в приготовлении в казане и в целом приготовление за счет чугунной варочной поверхности. А если у человека есть задача еще и в обогреве, то его масса, примерно 700 килограммов, легко решает это своей теплоотдачей на протяжении нескольких часов. Мы покажем несколько фотографий, выполненных с этим камином. Есть решения, в расположении такого камина в беседках, террасах, летних кухнях и даже в домашнем закрытом интерьере, например, как здесь. Вопросы в организации барбекю-зоны могут решаться под ключ с такой продукцией и в другом виде. Мы сейчас покажем вам фотографию, где мы имеем настоящую печь для приготовления чего угодно. Это очень массивная печка ЛЛУ с духовкой, очень вместительной. Также есть мангальные зоны. И опять же непосредственно вот эта печка Хармай Дача, которая универсальна в приготовлении. Смотрите, как это массивно, внушает доверие и открывает интерес к готовке. Комплексный подход к организации камина – это важный момент. Все надо взвесить. Делается это надолго. Нужно сделать удобно, понимая, как человек будет жить. И безопасно. Друзья, подписывайтесь на наш канал, следите за нашими новыми проектами. Делайте камины вместе с Теплоторией. Всем пока!